Мы атакуем цель Чарли-1. На земле! Что за дерьмо? Меня стреляют! Прочесать местность! Осталось всего несколько секторов. Мы контролируем большую часть. Сильно ранили! О, держитесь от меня подальше! Теперь они контролируют сектор Чарли. Одна из наших целей атакована. Замечен танк! Совсем далеко! Противники штурмуют цель Дельта-1. Мы контролируем большинство секторов на поле боя. Наши войска атакуют цель Чарли-2. Поддержка наготове. Если надо, вызывайте. Тут враг! Слушай, подвези меня, а? Сектор Чарли полностью в руках врага. Приступаем к атаке цели Альфа-1. Американские войска захватят все секторы, если их не остановить. Мы уже задействовали половину подкреплений. Американским войскам удалось взять сектор Дельта. Вижу движение противника! В 200 метрах! Внимание! Зарегистрирована новая метеоугроза. Корректируйте боевые планы согласно условиям.
американцам захватить все секторы. Что за дело? Нашего! Чарли-2 под атакой. Мы штурмуем цель Чарли-2. Противник отметь! 90 метров от моей позиции! Американцы атакуют одну из наших целей. Сектор Чарли захвачен. Противник на карте! Осталось всего несколько секторов. Мы контролируем большую часть. Противники у цели Чарли-2. Цель потеряна. Нам нужно восстановить контроль. 50 метров! Американские бойцы захватили цель. Они только что взяли сектор Дельта. Наши захватывают цель Чарли-1. 50 метров! Противник на карте! Враг отмечен! 200 метров! Противник отмечен! Нужно срочно сменить тактику. Наши бойцы захватили сектор Чарли. Цель Чарли-1 атакована. Вертолет! Вражеский! Дистанция не близкая! Опасность! Шотдаун! Здесь опасно! Не подходите ко мне!
Дельта полностью под нашим контролем. Перезаряжаюсь! Не подходите к моей позиции! Вот там несколько угроз! Покинуть все секторы.